Весело, прекрасный день для приключений. Прекрасный день для приключений. Давай сходим в магазин. Воздушное приключение с Валерой. Теперь ноги на земле. Вот это безопасность. Весело, но немного страшно. Воздушное приключение с Валерой. Теперь мы снова на земле. Вот это безопасность. Весело, но немного страшно. Воздушное приключение с Валерой. Может, больше теперь мы снова на земле. Воздушное приключение с Валерой, но немного страшно. Может, больше не будем так высоко. Теперь мы снова на земле. Плохо пахнет. Весело, но немного страшно. У нас есть из вкусненького. Теперь мы снова на земле. Что у нас есть из вкусненького? Help! Help!